Віктор Васильовичу, ситуація по Криму Щойно рада проголосувала за постанову а, о, щодо запобігання ескалації військового конфлікту о, і введення о, і, о, допомоги сил ООН. Власне, що зараз? Яка інформація є о, по Криму? Розумієте, я напевно зараз буду говорити російською мовою для того, щоб мене чули кримчани. Добре? Сейчас информация из Крыма идет очень тревожно. Я бы сказал, такая, знаете, на грани легкой истерики и легкой паники. Почему легкой истерики? Потому что мы наблюдаем, по большому счету, начало вооруженного конфликта, начало вооруженной интервенции или вооруженного вторжения. Есть такая информация, что частями, или вернее так, подразделениями российского Черноморского флота заблокированы воинские части Украины. Есть такая информация, и она подтверждает, что, что заблокирован пограничный отряд, или, да, пограничный отряд в Балаклаве. Есть такая информация, что блокируются арсеналы в Инкермане. А, то есть, по большому счету, и все это делается руками а, военнослужащих Российской Федерации. Если говорить, исходя из международного права, это не, ничем иным, кроме как а, прямой вооруженной агрессии назвать нельзя. Поэтому Верховная Рада и приняла э, постановление, в, который, в котором обратилась к Совету Безопасности ООН, созвать немедленно созвать совещание Совета Безопасности ООН для того, чтобы рассмотреть ситуацию в Крыму, э, прислать э, наблюдателей от Совета Европы, от э, Организации по безопасности и сотрудничеству Европы в Крым для того, чтобы действительно оценить ситуацию. Ситуация э, абсурдна, потому что никакой угрозы Крыму нет. Никто туда не едет, никаких э, вооруженных боевиков в Крыму не, не наблюдается, кроме тех, которые привезли российские войска или на российских, э, с российской стороны приехали. Никакой угрызы, угрозы для крымчан вообще нет. Кровь не пролилась, никто не стреляет, Ничего. но в то же время. Но в то же время там э, просто э, так, создается информационная эскалация ситуации. И под эту информационную как бы, эскалацию перемещаются какие-то непонятные люди, начиная блокировать все здания, учреждения, стратегические объекты Крыма. Я просто хочу обратиться к крымчанам. Вам срывают курортный сезон. Вам просто тупо срывают курортный сезон, потому что люди к вам не поедут. Люди поедут в Сочи, люди поедут на российский Северный Кавказ, а к вам не приедут. Вам просто, вам просто не дают зарабатывать. Если вы думаете, что кто-то выделит под это деньги, так абсолютно нет. Просто надо об этом подумать прежде всего, о том, что в принципе ситуация, она искусственно нагнетается, искусственно поддерживается, искусственно как бы э, вбрасывается в информационное поле. Э, вместе с тем, я же говорю, что Россия предпринимает явные и недружественные шаги по отношению к Украине. Мы обратились ко всем странам, э, участникам э, Будапештского меморандума 1994 -го года, по отказу Украины от ядерного оружия, которые, в принципе, все гарантировали территориальную целостность и суверенитет Украины. Естественно, не надо как бы, делать резких заявлений, не надо делать э, каких-то панических или истерических шагов, надо спокойно с этим разбираться. Будет сформирована группа наших парламентариев, которые поедут в Российскую Федерацию, и в том числе и в Крым. И я думаю, что мы должны, глядя друг другу в лицо, в глаза, посмотреть и сказать, что мы, в принципе, можем остановить эту эскалацию, эту никому не нужную глупую эскалацию. Пока говорят дипломаты, пушки молчат. Пока они молчат. Не... Создается впечатление, что правила игры сейчас навязывает именно Российская Федерация. Не входит ли вот, на ваш взгляд вот, то, что вот сейчас пока идут переговоры, пока ä, идет ä, Совет ä, ООН? Вот это и есть часть вот этих вот ä, навязанных Российской Федерации ä, правил? а я, за это время что-то будет происходить Я этого очень боюсь. Я боюсь, например, уже, допустим, объявлены собрания в Крыму, вернее, собрания по городам Юго-Востока, Днепропетровске, Запорожье на 10 часов на воскресенье с целью поддержки крымских инициатив. То есть это вот как раз идет и эскалация ситуации, навязывание эскалации ситуации, показать как бы, показать бы, альтернативную точку зрения, да, какой-то там громадной части населения для того, чтобы развязать эскалацию конфликта вообще в Украине. Хотя нету, нету этой альтернативной точки зрения. Это опять же таки будут выходить проплаченные люди, это опять же таки будут выводить людей за деньги, людей с флагами. И я прекрасно понимаю, что это абсолютно не та точка зрения, и надо просто обратиться ко всем жителям Юга и Юго-Востока о том, что их просто искусственно бросают в искусственно созданный конфликт.